пойду посмотрю. Привет, Рарити. Привет, Старлайт. Привет, Рарити. Привет, Флаттершай. Привет, Рарити. Привет, Радуга. Давно не виделись. Рарити, как поживаешь? Мы пришли спросить, готовы ли наши наряды к празднику. Привет! У меня все хорошо. Готовлюсь к показу мод. Хотите посмотреть? Я вам уже сшила платье. Очень хочу посмотреть. Наши всегда нравились твои наряды. Спасибо, пойдемте посмотрим. Вот, смотрите, вот тут вот лежат ваши наряды. Вот платье Радуги. Ух ты, какое у меня красивое платье. Спасибо, Рарити. Быстрее бы начался показ мод. А где мое платье? Вот, Флаттершай, твое платье. Ух ты, оно с бабочками, какое оно красивое. Спасибо тебе, Рарити, я буду самая красивая на твоем показе мод. А где мое платье? А вот твое платье. Ух ты, какое нежное, красивое платье. В кружево. Я очень люблю кружево. Спасибо тебе, Рарити. Рарити, а где твое платье? Я его сейчас вот шью. Ух ты, какое красивое! Вам нравится? Конечно, Рарити, ты самая лучшая. А можно я куплю свое платье, в котором буду на показе мод? Конечно, Радуга. Ты обязательно его купишь. Спасибо, Рарити. Итак, дорогие мои подружки, вы будете моими моделями на показе мод. Хорошо, Рарити, я вас всех жду. Завтра приходите. Придем обязательно. Спасибо, Рарити.